день феее тв я его ведущий михаил сегодня мы поговорим о профессиях Сна... сегодня с нами никита скажите вы впервые раз в городе профессии китсвиль я, я во второй раз и на многих станциях вам удалось поработать. на всех а какая вам а какая станция вам понравилась больше всего мне понравилось больше всего станция театр. Нужно на ней, на ней можно выступать. Скажите, а вы уже решили, кем станете в будущем? В будущем я стану актером. Расскажите, почему вы выбрали именно эту профессию? Потому что в этой, в этой профессии можно выступать, тебя показывают на телевизорах. А вы знаете, каких вы знаете, какие основные обязанности у представителей данной профессии? Нет, я не знаю. Как вы думаете, какие личные человеческие качества должны быть у, представ... у представителей данной профессии? Я не знаю этого вопроса. Знаете ли вы каких-то знамени... каких знаменитых представителей данной профессии? Нет, не знаю. Может? А знаете ли вы какие школьные э, предметы нужны для того, чтобы осваивать профессию вашей мечты? В школе этой профессии нету. Скажите, а известно ли вам о том, кем в детстве мечтали стать ваши родители? В детстве мой папа хотел тоже стать актером, но у него эта мечта не сбылась, потому а мама хотела стать Юристами я мечта сбылась. А как вы думаете, почему так получилось? Этого я не знаю. К сожалению, наша передача заканчивается. Спасибо всем участникам за такие полезные и интересные ответы. До свидания. В, след в следующих выпусках.